поговорим немного о поэзии. Вы меня спросите, какое отношение к первым двум авторам может иметь Александр Булов. Ну, на первый взгляд, никакого. Но на самом деле, если мы пристально посмотрим на судьбы этих трех авторов, ну, во-первых, все они жили в достаточно близкое время, они пересеклись между собой. Все они посвятили себя литературе. Все они каким-то образом пытались выстроить свои отношения с новой властью. Судьбы всех троих сложились по-разному. Аверченко умер в эмиграции. Блок умер дома, в чем ему отчасти, ну, где-то как-то посодействовали большевики и не в последнюю очередь Ленин. Хармс пытался с этой властью сотрудничать. Их посмертное наследие тоже сложилось по-разному. Аверченко практически до перестройки был запрещен, его нигде, кроме как в сам издате, увидеть было нельзя. Хармса объявили детским писателем, хотя этот человек всю свою жизнь терпеть детей не мог, своих никогда не имел. Блок был канонизирован. И его так хорошо нам скормили, что мы, в принципе, разучились его воспринимать. И вот, лет этак 30 назад, в одном любительском театре в Москве, я предложил свою версию моноспектакля, который был поставлен на цикле белых стихов Блока «Вольные мысли». Режиссер этого театра, она была женщиной внушительных размеров. Поэтому, когда она ушла в декретный отпуск, это была ситуация, которую никто не ожидал. На какое-то время мы были предоставлены самим себе, и я поставил эту работу. Когда она вернулась и увидела, и это был тот момент, когда я с треском вылетел из театра и не возвращался в него последующие 30 лет. Так уж. Итак, наверное, маленький кусочек из «Вольных мыслей», наиболее классический, наилучше всего известный. Над озером. С вечерним озером я разговор веду высоким ладом песни в тонкой чаще высоких сосен, с выступов песчаных, из-за могил и склепов, где огни лампад и сумрак дымно-сизый, влюбленные ему я песни шепот. Оно меня не видит, и не надо, как женщина усталая, оно раскинулось внизу и смотрит в небо, и отняло у неба весь закат. Все исполняют прихоти его. Лодка узкая, ласкающая гладь, и тонкоствольный строй сосновой рощи, и семафор на дальнем берегу, в нем отразивший свой огонь, зеленый, как раз на самой розовой воде, к нему ползет трехглазая змея своим единственным стальным путем. И прежде свиста озеро доносит ко мне ее ползучий, хриплый. Я на уступе, надо мной могила из черного гранита, подо мной белеющая в сумерках дорожка. И кто посмотрит снизу на меня, тот испугается. Такой я неподвижный, в широкой шляпе среди ночных могил, скрестившие руки, стройные, влюбленные в мир. Но некому взглянуть. Внизу идут влюбленные друг в друга. Нет им дела до озера, которое внизу, и до меня, который наверху. Им нужны человеческие вздохи. Мне нужны вздохи сосен.
и воды. А озеру, красавице, ей нужно, чтоб я, никем невидимый, запел высокий гимн о том, как стройны сосны, прозрачен воздух, как вольна душа. Прошли все пары, сумерки синее, белей туман, и девичьего платья я вижу складки легкие внизу. Задумчиво прошла она тропинкой и одиноко села на ступеньки могилы, не заметивши меня. Я вижу легкий профиль. Пусть не знает, что знаю я, о чем пришла мечтать тоскующая девушка. Светлеют все окна дальних дач. Там самовары, там синий дым сигар и плоский смех. Она пришла без спутников сюда. Наверное, прогонит затянутого в китель офицера с вихляющимся задом и ногами, завернутыми в трубочки штанов. Она глядит, как будто за туманы, за озеро, за сосны, за холмы, куда-то так далеко, куда и я не в силах заглянуть. О, нежная, о, тонкая, и быстро ей мысленно приискиваю имя. Будь Аделиной, будь Марией, Теклой, да, Теклой. И задумчиво глядит в клубящийся туман. Ах, как прогонит! Офицер уж близко. Белый китель, над ним усы и пуговица нос, и плоский блин, приплюснутый фуражкой. Он подошел. Он жмет ей руку. Смотрят его гляделки в ясные глаза. Я даже выдвинулся из-за склепа. И вдруг протяжно чмокает ее, дает ей руку и ведет на дачу. Я хохочу. Кричу ей: «Фёкла! Фёкла!» И бросаю в них шишками, песком, визжу, пляшу среди могил, незримый и высокий. Он ускоряет шаг, не забывая вихлять проворно задом. А она, прижавшись к кителю, почти бегом бежит за ним. «Эй, доброй ночи!» И выбегаю на крутой обрыв. Я отражаюсь в озере. Мы видим друг друга. «Здравствуй!» Я кричу. И голосом красавицы леса прибрежной ответствует мне: «Здравствуй!» Кричу: «Прощай!» Они кричат: «Прощай!» Лишь озеро молчит. Плача туман, но явственно на нем отражены и я, и все союзники мои. Ночь белая, и бог, и твердь, и сосны, и белая задумчивая ночь несет меня домой, и ветер свищет в горячее лицо, в вагон летит, и в комнате моей белеет утро. Оно на всем, на книгах и столах, и в портье, и на мягком кресле, и на письме трагической актрисы. Я вся устала, я вся больна. Цветы меня не радуют. Пишите, простите и сожгите этот бред. И томные слова, и длинный почерк, усталый, как ее усталый шелест, и томностью пугающие, как яркий камень, темный.